Отож, друзі, бачимо у нас в гостях уже гість. Юрій, вітаємо вас. Дякуємо за те, що з цього ранку завітали до нас. А ви при формі так достатньо да, цікаво, неординарно. Зранку будемо будити наших телеглядачів, достатньо такі цікавою картинкою. Отож, перше запитання: чи можете просто проанонсувати декілька слів, розповісти про міську громадську організацію скаутів? Звісно, добрий день. Добрий день, тірі зрителі. Меня зовут Ковадев Юрий, я руководитель Николаевской городской детской общественной организации «Скауты Николаева». Ээ, в Николаеве» основался в 1999 году. Ээ, вот. На данный момент у нас в Николаевской области порядка 450 скаутят наших, скаут-лидеров, ну и в сумме ээ, членов нашей организации. А кто вот. может стать членом вашей организации? Ээ, членом нашей организации могут стать все желающие, кто захотел, кто проявил желание. И написал, конечно, заявление на вступление организации, прошел испытательный срок вот, и дал. Ого, еще и термин, а что за термин и что за термин разрывать? Ну, есть некие правила, есть некие обязанности перед собой, перед другими, что ты должен сделать, сделать какие-то добрые дела, потому что скаутинг это в первую очередь это внесение в мир каких-то добрых дел. И скаутинг направлен на главный месседж скаутинга это сделать мир лучше. А как просветывать, что заработал хорошую справу? Это С фотоаппаратом ходить и так. Я сделал хорошую справу. Чик-чик. Конечно нет. А, ну, если это касается детей, то за каждым ребенком закрепляется за группой, за патрулем закрепляется скаут-лидер. Соответственно, он и направляет, и показывает на своем примере примере показывает детям, как надо правильно что делать и что есть хорошо, что есть плохо. Ну, соответственно, и потом он уже понимает, кто готов, кто пришел к тому, чтобы стать скаутенком, а кто еще, надо что-то делать. То есть бывает такое, что в скауты не принимают, то есть дается еще какой-то термин для того, чтобы подучились? Ну, конечно, нет. Дети, которые уже изъявили желание, они, конечно, стараются и пытаются сделать дела свои лучше, лучше, лучше. Честь да. Свого дитинства із фільмів та мультфільмів я пам'ятаю, що з доскаутів дуже готували так у фільмах гарно, вони ходили в походи, багаття розводили. Да, Як да. у вас готують? Це, uh, конечно, один із видів діяльності деятельності це ходити в походи, правильно розводити костер, ставити палатки, орієнтування на местності плюс. Правила техники безопасности, первая медицинская помощь. Это один из видов нашей скаутской деятельности. И э, вот то, что хорошо, э, наш э, метод основывается на обучении детей на скаутском методе. Это метод на практике. То есть прежде чем научить чего-то ребенка, надо ему показать, как это правильно сделать, скаут-лидер это делает, а потом уже ребенок, соответственно, повторяя, сумеет это все сделать. А, Скаут-лидеры. Багато у вас в Миколаеве таких скаут-лидеров? Я так понимаю, вы тоже скаут лидер Конечно, да. А, ну, наверное, сложный вопрос, потому что а, скаут однажды, есть такая поговорка, скаут однажды, скаут всегда. Угу. А, наверное, активных скаут-лидеров, которые... Так, самые, а... которые уже занимаются, помогают выховывать подрастающее поколение. Да, но ну, это порядка 30 человек. А на одну людину, на одного скаута, сколько э, скаута нет? В патруле приблизительно 7-10 человек. Вот угу. Это количество, которое именно может один скаут-лидер удержать возле себя. Потому что вы знаете, детям надо внимание, много внимания, и вот если очень много их будет, то результат будет. Не дуже це буде нагадувати тривити. радянський мультфільм про ту маму малку, яка там бігала <ривити> <ривити> за ними в усі боки, що це хороший примір. Бо вони розривалися да, в кожному маленькому. Тому ось так, так да, займається організація яким? ми ще справами, які є акції, що робите просто на прикладах. Ну, мабуть, трохи розкажу предварительні, коли наші програми є. Каждый год у нас проходят курсы по подготовке скаут-лидеров и волонтеров, которые, соответственно, потом будут заниматься с детьми. Вот уже хотели мы на прошлой неделе пойти в школы и проводить, есть у нас программа «День скаута» в моей школе. На протяжении целого дня мы, дирекция школы нам выделяет несколько классов, порядка 100 человек, и мы проводим с ними целый день игры, рассказываем о нашем скаутском движении, там, они пробуют разводить костер, как это правильно подготовить, как сходить в поход, что для этого надо сделать. И небольшие игры, полоса препятствий туристической, натягиваем веревки. Э, вот. Но, к сожалению, дожди нам перебили, и вот только со следующей недели уже вроде хорошая погода, пойдем и будем э, радовать детей нашими программами. Э, вот. Помимо этого... Э, также проводится у нас, э, хоть и детская организация, но мы работаем и с ветеранами, э, Приближаются большие праздники у нас, поэтому каждый год в мае у нас проходит программа с ветеранами, где мы собираем порядка 50-60 ветеранов. И дети, волонтеры работают, общаются с ними, проводят какие-то беседы с первых уст, как говорится. Mm. Небольшой концерт и, конечно, небольшое застолье для наших ветеранов, потому что они очень большой вклад сделали для нашего будущего. Также проводятся еще квесты у нас, такие программы, ну на местности, как уже говорилось, походы выезжают. А квесты и любые программы проводите просто для жителей города, чи для какой-то категории, вот, например, ветераны, там, дети, школяри? Ну, все зависит от тематики квеста. Вот, допустим, следующий квест, который у нас будет, это из истории города Николаева. Вот, да. Это, соответственно, будет проходить для школьников, uh -huh. то есть приблизительно 7 10 класс. Певные школы, это будет Нет. массовый зист? Да, это будет массовый зист, порядка 200 человек планируем, что у нас будет, вот. приблизительно 8-10 человек в команде. Как это будет выглядеть? Все участники, есть карта, где нарисована кусочек фотографии какого-то объекта, Uh -huh. Это или культурное какое-то место, или там uh, музей какой-то наш. И небольшая история, то, что дети не могут узнать из учебников, а вот из первых уст историков именно нашего города uh -huh. Николаева. Интересные факты какие-то. Можно а вам сейчас форме? нам поведать какой-то интересный факт, про который дети не могут прочитать из подручников? Uh, ну, например... Один из фактов это то, что э, наш каштановый сквер, который находится на советской, mm -hmm. вот его часто называют э, там горбатым сквером или еще что-то. Вот для меня тоже была новость то, что э, действительно в военные времена это было э, туда сбросили все обломки старых старых зданий разрушенных, которые сбросили все туда и насыпали такой горб. И поэтому ну, э, На перший взгляд ніякого горба вроде там нету, але з історії дійсно був горб. Вот. Так бачиш, горбати, ходимо там, по, -по горбу чуємось ходимо, <голов> <голов> якихось будинків, розвалин. То есть такие интересные факты в форме игры, скажем так, просто признать свои у да, места да, так да, да. Ну не интересно там читать с учебников или вот сидеть на в школе и слушать лекцию, как преподаватель рассказывает об истории, а интересно, когда ты в игровой форме бегаешь с друзьями. Фотографии, история, там спросил у местных жителей, знают ли они или не знают. И, соответственно, так мы развиваем детей, ну и сами я тоже развиваемся. Я в школе учила историю у квестах, я, может быть, была отменницей и историком. Ну и тут не сидела, здесь уже спортсменка какой была на пьедесталах, может быть, там бы гасала. Десь. Приглашаем <laughs> тоже вас, ну и всех желающих, приглашаем поучаствовать в нашем квесте. А, а когда он будет, в каких числах? А, в квест состоится 16 мая, uh -huh. приблизительно 10 утра. З Каштанового скверу. А ми продовжуємо нашу розмову. Юрій, наступне запитання, яке в нас вже назріло під час розмови, під час кліпу. Дітей з якого віку ви набираєте? Тобто мінімальний рубіж. Ну, знаєте, нету такого поняття мінімальний, максимальний возраст, да. Приходят детки всякие. Есть детки, которые участвуют в наших программах из 4 лет. Э -э, да, о, которые о, приходят о, с родителями о, за ручку и потом остаются, и родители спокойны, что дети находятся в правильном русле. Я тяну, а, потом в он, а потом они еще батьки по горам водят, <связь> <связь> Да, соответственно. Э -э, Но ну, вообще, э -э, ну, как по статуту говорится, то это 6-7 лет. Вот mm -hmm. когда уже ребенок э -э, ну, самостоятельно что-то может делать. И э -э, родители спокойны, и скаут-лидер, что. Ребенок уже знает и умеет какие-то там навыки. А вот если, например, 4-летняя дитина, то ответственность, соответственно, несете вы. Чи не страшно так брать нас на, на свои плечи такую малую дитину? Конечно, всегда страшно. Дети – это всегда ответственность. И постоянно, когда мы где-то выезжаем или участвуем в каких-то программах, всегда есть какие-то опасения и ну, переживания. Но... Даже самые балованные дети, которые вот с родителями они балуются, и родители думают, ой, я не знаю, как вы с ними справитесь, когда они оказываются... Вы да. Как вы с ними справитесь, просто, а сами так с полегшением отдали. Сдыхались на несколько дней. И когда они ощущают и оказываются в какой-то чужой атмосфере, в чужом коллективе, то, ну, соответственно, все баловство, и они вот по стойке смирно и поначалу конечно они опасаются там и думают как же вот присматриваются друг к другу mm -hmm. но потом через определенное время они все уже дружны и ну, соответственно всем все нравится и работать с ними тоже очень приятно. Ну, это, в принципе, как и в летнем таборе. Сначала плачут, не хочут от родителей, а потом плачут, не хочут разрушаться. А потом не знаешь, и как, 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 отправить уже домой. <laughs> а, Мы начали разговор с историей национальной организации «Скать в Украине», как она началась в Миколаеве. А вообще, как развивалось скаутство в Украине? Ну, это очень тяжелый, можно сказать, так период был потому что было несколько организаций. Сама национальная организация основалась в 2007 году. Основанием ее стало было три больших организации. Это, собственно, национальная организация, была еще организация СИЧ и организация ПЛАСТ. Mm -hmm. вот. И они три организации слились в одну и создали одну большую национальную организацию скаутов Украины, которая входит в всемирную организацию скаутского движения. Вообще во всемирной организации порядка 40 миллионов скаутят и скаут-лидеров. Вот. В Украине у нас порядка. 1200 двісті полтора тисячі э, представителі скаутського движення. Да. Э, наверное, мало, так сказати, але э, по чуть-чуть з кожним роком ми нарабатываємо і поповняємо наші ряды новими скаутятами. Ну но скаут це ж я правильно розумію, що активних саме тисячу двісті десять. Тобто да. є сум число трохи більше, але все ж таки активних менше да, залишається. Скажімо так скаут то в серці назавжди, завжди, але не в усіх є час на це так. Соответственно, да. Если так брать, допустим, по Николаевской области, то mm -hmm. в наших программах порядка уже 10 тысяч людей поучаствовало, тех, кто приходили раз или приходили еще, ну и те, кто остались в нашем движении навсегда. Хорошая пиар-компания, 10 тысяч уже охлопали. Что-то, такое про форму, все-таки мы с ней, ну уж таки, распочали, так эфир анонсовали. Какая форма, какие особенности и как вы что это Uh, ну, первое и самое главное, наверное, чтобы понять скаут или нет, это галстук. Я вот. думаю, что он синий-желтый. Это в стиле сегодняшних тенденций, или это так было и давно уже? Нет, это было давно, да. Это галстук национальной организации скаутов Украины uh -huh. наш. Он, наверное, где-то в 2010 году вот, был основан, его бренд. В чего он состоит, это... Сам гаустуксіні і є жовта ленточка. І взагалі є вишита нашивка Юкрейн і Герб України. Тобто, це кожна країна розробляє це суто наш. Да. Так. Да. В інших країнах він інший. Да. И за основы, так разумеется, все-таки брался все прапор Украины, так, синий-желтый колерей, поединание. А, далее, как, как его дали там креп, закрепливать? Есть у нас зажим. Угу. А, ну, также есть еще скаутский узел, называется булинь. Он состоит из трех концов, что символизирует, как три закона скаутского движения. Это долг перед Богом, долг перед самим собой и перед окружающими и Родиной также есть еще ну, знаки отличия да ну как мы сказали галстук, есть форма есть нашивки что означает принадлежность к какой организации вот здесь написано национальная организация скаутов угу. Украины есть флаг наш Украины угу. вот здесь и на вот с правой стороны все скаут лидеры и скаут цепляют свои значки где они поучаствовали в каких походах вот раньше это было очень ну, развито, и много-много было нашивок. Как ветераны, и, да, ходили, да? ходили как ветераны, да, куча орденов, медалей было нашивок. Вот. Но сейчас практика показывает, что большинство собирают где-то в отдельное место на стенде. И потом угу. просто, если нужно, показывают, где они участвовали, рассказывают. И, ну, показывают, в каких программах поучаствовали, uh -huh. что было интересно, что запомнилось, какие навыки э, получили. Э, также, помимо формы, есть еще э, ну, знаки отличия. Это рукопожатие, скауты здороваются левой рукой. Uh -huh. э, вот. Есть скаутский салют, вот что назначает тоже по статуту скаутскому. Э, оберегает, э, старший оберегает младшего, uh -huh. большой палец прикрытый. Да. И три закона скаутского движения. Прикольно, ми все таке символічне. Нашим так, ми дякуємо вам за те, що завітали до нас. Сподіваємося, що це не остання зустріч. Сподіваємося, що запросите нас і на свої з'їзди, щоб ми зробили сюжети і продемонстрували телеглядачам, як же живуть скаути, який їх побут. Дякуємо за те, що цього ранку прийшли до нас, прокинулися зарання. Так дякуємо за цікаву інформацію. Отож, у нас в гостях я нагадую, був представник скаутського руху в Миколаєві.